Эту тему будем обсуждать с гостем в нашем эфире. К нам уже готов присоединиться Виталий Шапран, член Украинского общества финансовых аналитиков, член Совета Национального банка Украины с 2019 по 2021 годы. Виталий, здравствуйте. Здравствуйте. Хочется спросить, что планы, конечно, хорошие об отказе от российского газа. А насколько реалистична эта цель и какие страны останутся критически зависимыми до последнего вот от этой газовой российской иглы? Статистика такая вещь, знаете, интересная. То есть, если послушать российские источники, тот же «Газпром», они утверждают, что вместе с сжиженным газом они увеличили в прошлом году поставки в Европу на 18%. Вот. Но, с другой стороны, мы видим, что был такой климатически тяжелый год, и основная масса трубопроводного газа, она поступала в Венгрию, Словакию, на Балканы. Вот они были основными потребителями этого газа. И, конечно, есть информация также о том, что сжиженный газ покупался Чехией, Италией, другими странами Старой Европы. Но если с трубопроводным газом, в принципе, ситуация у них плачебная реально, да, то есть мы видим, что даже если в начале года северный поток, турецкий поток был загружен практически на 100%, то сейчас едва 74,5% достигает эта загрузка, и поставки трубопроводного газа в Европу падают именно из России. Но вот это мероприятие, которое организовала Еврокомиссия, оно очень такое качественное, имеет некую бюрократическую природу. Потому что, понимаете, если Германия четко выполняет свои обещания, и они отказались от потребления российского газа, уменьшили существенно его потребление, и фактически они его сейчас замещают вместе с Италией за счет газа из Алжира, который поставляется в Европу, вот, то такие страны, как Венгрия, Словакия, они не спешат по каким-то причинам, очевидно для меня, скорее всего, политическим причинам, да, они не спешат заместить российский газ, и их нужно было к этому как-то подтолкнуть. И вот мы видим, что Еврокомиссия подталкивает их к тому, чтобы к 2027 году они вообще не покупали газ в России, ни по какому потоку, ни по северному, ни по турецкому, ни по какому. Вот. И, конечно, это ударит и по «Газпрому» существенно, потому что они сейчас ищут возможности увеличивать поставки на внутренний рынок, поскольку Китай уже официально отказался от проекта трубопровода через Казахстан. И фактически у них сейчас уже нет возможности расширять поставки своего газа в Китай. И поэтому вот это мероприятие, с точки зрения бюрократии, геополитики, геоэкономики, которая сейчас провела и реализовала, по сути, Еврокомиссия, это вот как раз выстрел в десятку по отношению к «Газпрому». Я думаю, что это поняли уже и в Москве, потому что вот перед праздниками, когда появился анонс этого мероприятия, даже еще без подробностей, да, там акции «Газпрома» существенно снизились и были одни из лидеров падения на московской бирже, как раз перед началом выходных майских. Что касательно замены, что касательно альтернативных источников, вот в статье в статье Bloomberg речь идет о Соединенных Штатах Америки. Достаточно ли будет и позволяет ли логистически заменить российские энергопродукты, энергоресурсы непосредственно энергоресурсами Соединенных Штатов? И, конечно же, касательно финансов, насколько это будет дороже либо дешевле?
Ну, то, что касается крапленного, ну, сжиженного газа, да, СПГ поставок, они географически никак не привязаны. Там нет этих трубопроводов, то есть достаточно иметь соответствующее оборудование в портах. Оно есть уже и в Польше, и Европа активно оборудована этим, поэтому я не вижу вообще никаких проблем с заменой. Вот. Что касается цены, ну, сейчас этот вопрос не актуален, поскольку мы видим, что цены на нефть Brent уже пошли ниже $60, а та же Уралс сейчас торгуется где-то в районе 53, и, как мы знаем, энергетические цены на газ и на нефть, они коррелируют между собой, поскольку это взаимозаменяемые виды топлива, вот, не только для отопительных приборов, но и для автомобилей в том числе. Поэтому здесь есть четкое понимание, что вопрос цены в ближайшие, например, полгода, а если глобальный кризис продолжится и цены на нефть будут держаться в отметке не 70, как планировалось, а $50-60 за баррель, то я думаю, что этот вопрос будет даже не в второй очереди, а третьей по цене. Ну, конечно, американский газ, как правило, дороже был всегда, но тут же так же самое, как и с Уралс и Brent, считается, что Уралс менее качественная нефть, чем Brent, там больше парафинов, и она всегда была дешевле даже до войны, чем Brent или VTI. Вот. То же самое и с их сжиженным газом. Вот. Тоже, определенный рынок за ними остается, я думаю, только на Дальнем Востоке, а США по объемам полностью способны заменить российские поставки в Европу. И здесь я не думаю, что они полностью их выдавят именно из Европы, но при этом я думаю, что цены на российский газ сжиженный упадут в Европе очень-очень сильно, и какие-то поставки останутся, но они будут минимальными. Также, Виталий, уточните, пожалуйста, касательно возможности в целом отказа от российских энергоресурсов, с учетом того, что большинство стран Европейского Союза на протяжении долгих лет были зависимы от российских энергоресурсов. Насколько это реалистично, опять же, с логистической точки зрения и финансовой непосредственно для граждан Европейского Союза? Потому что, как мы видим, по примеру Германии, да, Германия практически отказалась от энергоресурсов, что касается нефти и газа, но это также сказалось и на кошельках самих немцев. Как здесь можно ли спрогнозировать изменение экономической политики после отказа от российских энергоресурсов? Дешевых, давайте говорить откровенно. Я бы не назвал их дешевыми до войны. Вы помните, как выкручивались руки, да, европейским партнерам, и что газ там доходил на бирже и до 1000 евро. Это же еще было больше как политическое давление. Да, это был политический инструмент, и я думаю, что Германия, Франция, другие страны уже хорошо научились и поняли, что это дешевым этот газ бывает только временно, а потом он становится очень дорогим, потому что для него требуются определенные политические уступки. Тем более систематически возможности Кремля и его фактаж, который сейчас приходит из Европы, что они пытаются вмешиваться и в выборы, и в Австрии, и в Германии, в других странах. Вот. Это ставит под вопрос вообще реальную стоимость российских энергоресурсов. Поэтому я думаю, что быстро, и вот почему срок Еврокомиссии обозначен до 2027 года, потому что они отлично понимают, что мгновенного замещения энергоресурсов не получится российских, но в течение 2, возможно, 3 лет может произойти вытеснение спроса на энергоресурсы, то есть будет замещаться этот спрос, во-первых, на газ со стороны Северной Африки, то, что уже сейчас происходит, и это реальность новая, с которой России придется считаться. Вот. И Б, это за счет новых источников энергии, таких как солнечная энергия, ветровая. То есть Европа достаточно успешно практикует замену этих мощностей.
И они реально могут снизить спрос на энергоресурсы именно российского происхождения, то есть у них просто может быть отпасть необходимость. Вот. Ну и плюс газ из США, то есть мы видим, что между ЕС и США так сейчас идут торговые переговоры, и, скажем так, этот вопрос газовый именно по сжиженному газу, он может использоваться обеими сторонами как козырная карта в самих переговорах, потому что тут вопрос же не только ценовой, а вопрос еще и тарифный. Если США пойдет на уступки по цене по этому виду топлива для Европы и по нефти, например, да, то США могут пойти на уступки по тарифам и так далее. То есть здесь надо вопрос рассматривать в комплексе, и, скорее всего, в ближайшие даже полгода мы увидим существенное снижение потребления российского газа и нефти именно в тех странах, которые декларируют политическую там, независимость от России, да, но вот это решение, которое сейчас есть и которое мы обсуждаем по Еврокомиссии, то, ну, как мне кажется, больше это стук в дверь Венгрии, Словакии, других стран, которые традиционно разделяют какие-то российские ценности, их экономическую политику, и ну, вот, они наибольшая проблема вот сейчас в этой сфере, потому что они должны четко предоставить Еврокомиссии план сокращения зависимости от российского сырья, но они по каким-то, ну, скорее всего, по политическим, не экономическим причинам это делать не хотят. Также хочется отметить, что недавно вышла интересная аналитика в Deutsche Welle о состоянии российской экономики. Очень много цифр было приведено. Мы, конечно же, их не будем все перечислять, но главная суть в том, что речь шла о том, что фактическая рецессия в экономике России происходит. И понимаем, что главная отрасль, которая оказалась под ударом, это, конечно же, нефтепромышленная отрасль. Какие еще отрасли, помимо этой, терпят крушение, если можно так сказать, и какие уже есть признаки того, что речь идет уже не о просто экономическом спаде, а о том, что у России глубокий структурный кризис? Ну, скажем так, понимаете, наши коллеги на Западе, они в основном ориентируются на официальную статистику России, а она достаточно такая вот брехливая, да, потому что, ну, что они сделали по итогам 2024 года, там есть все признаки манипуляции с дефлятором ВВП, то есть, ну, по-народному они просто нарисовали себе низкую инфляцию. То есть инфляция была 20-25%, они через Росстат ее сделали 10%. Вот. Этому очень много свидетельств. И когда вы меняете, вот, занимаетесь таким художеством в национальных счетах, это приводит, что там искажаются вот, потом данные по росту ВВП реального и так далее. То есть, например, роста реального могло не быть, а они его показали. Вот. Поэтому я думаю, что наши коллеги на Западе, просто в том числе и Deutsche Welle, они пропустили начало этой рецессии. Сейчас уже российская экономика дошла до такой степени, когда эту рецессию уже скрыть просто невозможно. И она выражается и в форме падения промпроизводства, что когда вы разворачиваете их статистику, они показывают, что у них там рост промпроизводства на 0,2%, ну это как бы на уровне статистической погрешности, а потом оказывается, что из всех отраслей больше всего вырастает военно-промышленный комплекс, фармация, IT-услуги, там еще там 1-2 отрасли, остальные все падает, стагнирует. Вот. И поэтому они показывают активно сейчас среднюю температуру по больнице и пытаются делать вид, что у них все контролируется, но на самом деле уже большая часть, скажем так, гражданских отраслей экономики находится в кризисе. Самые тревожные звоночки, то, что я уже говорил с октября месяца, наверное, может даже и с сентября, это ситуация в Кузбассе. Угольные шахты закрываются, там происходят аварии, ухудшается техника безопасности, там гибнут люди. Буквально позавчера там одну из шахт завалило глиной просто, ну, то есть там погибли люди, реально много погибших. Они скрывают это от средств массовой информации.
Вот. Регион сейчас испытывает жесткий финансовый кризис. Власти Кузбасса обратились в федеральный центр в Москву за дополнительным финансированием. Вот. Ну, им отказали в этом финансировании. Сейчас власти Кузбасса будут занимать 10 миллиардов рублей по рыночной ставке 21-25% годовых в рублях, чтобы хотя бы как-то свести концы с концами по бюджету за второй квартал этого года. То же самое, такая же ситуация в Хакасии, там тоже угольная проблема. То есть китайцы не хотят покупать их уголь по адекватной цене, а Европа из-за санкций отказалась от этого угля, поэтому внутренний рынок не в состоянии обеспечить добычу, и там идет уже начался, это уже разгар, это даже не начало, это разгар такого жесткого социально-экономического кризиса. Следующая отрасль, которая у нас на подходе, это металлургия. Вот. Новолипецкий металлургический комбинат отказался от выплаты дивидендов. То же самое по ММК, то же самое по комбинатам Северстали. Сейчас они активно выпрашивают у правительства налоговые льготы, потому что если у них 2024 год хотя бы еще был прибыльный, то уже в первом квартале у них рисуется дыра. Почему это произошло? Потому что рост заказов со стороны ВПК российского на остальную продукцию есть, и он большой. А вот очень сильно большое падение со стороны строителей и в металлургических комбинатах, ну, как и у нас, и в принципе у них то же самое. Основное предложение, основной спрос, точнее, на сталь идет именно со стороны строителей. А если у них останавливаются стройки, то в том числе по причине нехватки рабочих рук, да, то, соответственно, и металлурги по цепочке ощущают на себе вот эти вещи. Вот. И поэтому, понимаете, получается, что они рассчитывали, что война закончится за год-два, вложили очень большие ресурсы в ВПК и надеялись, что ВПК вытащит всю экономику. А он, извините, он вытащил только отдельные отрасли, но оказалось, что эти отдельные отрасли, они не расположены равномерно по регионам. И вот, допустим, открываешь их статистику региональную, которую они прячут активно, и которую не так просто за И везде видно падение, конечно же, да, во всех отраслях. Да. Само собой, разумеющееся. Да, Виталий, спасибо вам огромное за объяснение. Обязательно будем возвращаться к этому вопросу, обсуждать, ведь экономический кризис в России никуда не девается, все будет только ухудшаться. Спасибо огромное за объяснение. Напомню зрителям, Виталий Шапран, член Украинского общества финансовых аналитиков, член Совета НБУ с 19 по 21 годы был в нашем эфире.